ТП. С одной встречки, правда? Не знаю, там нельзя. Потому что зачаруемся, теряем веру в туризм. Как ваши не ну как, местами есть? Nissan Note. Ты думаешь, она знает, Ну как смотри, тут еще вот Nissan Note. Не, я имею в виду, она ленту говорит. Но если Логан проехал, а она что, на Opel не проедет? Это Песков, прямо Сейчас. Есть, я же говорю. Да, ну мы проехали. Полный привод это сзади толкать, да, будет? Сзади сиденье встают. Смотри, это же была другая, по-моему. Это была. Маленькая, да? Надолго хватает? Часа на 2, на 3. Я, короче, в конце года все эти вот наложу нарезками. К 31, ну, к Новому году. Как еще раз? Nissan Note там тоже проехали. Четырехколесная такая же машина. Ага. Там только прокладку между сиденьем и рулем поменять. А где это, которую сжигать? Она подошла? Я не знаю. Надо, как говорится, выбрать жертву. Облить бензином. Хорошо, девственницы идут. Такой хмурый человек. Злой. Злой. Вчера день удался, да? Вчера день рабочий был. Так я же говорю, вчера день удался, да? Очень. Тебя плитой, что ли, ЖБИ придавило? Нет, ЖБИ меня не придавило, меня пересвет нагрел. Плита приземлилась рядом, скажется, с седым Леней. Леня в каске ходит на работу. Лене плита не страшна, он в каске. И смеется. У нас такой горючий есть. Да все пошло. Нужно прям сейчас. Смысл другой. Разжечь. У тебя как, довезли нормально тогда? Как? 11, с 10 на 11 в ночь. А что было? Ну ты переживал, все, хотел в 10 часов домой уйти, а ушел в первом часу. Да, мне сказали, что обо мне думают, что и в каком состоянии пришел. Поэтому он сегодня и на машине. Я так это, друг тоже. Жена спрашивает, там, во сколько приедешь? 8, ну там приехали, привезли, вот 12, по-моему. Она выходит такая. Ты сказал, что 8. Он сказал, да, сказал, что 8, но не сказал, что точно 8. Так что примерно так же, да? Ну я так всегда мать говорю, ты во сколько? Рано. Я говорю, 8 раз там вчера перебрал. После 8. Да. Ты лучше не говори. Я думаю, не могу сказать, что я не придумал. Не знаю, как можно вообще точно сказать. Ага. Я вот сколько пытался, это хрен его знает. Да никогда не получится. Обстоятельства разные бывают. С этим велосипедистом связано. Поэтому он говорит, в 6 утра буду. Рано, А если рано, раньше буду пришел? рано, и А всё. если раньше пришел? Не дали. Не прогорит? Андрюх, ты так все 30 часа будешь? Пока батарейка не сядет. 30 часа будешь ходить? Ну подожди, я только купил ее, ну надо же как-то, пока у меня еще... Обкатать. Да. Да ты этому Катя ее подари на 23 февраля. В голову ему встроить. Класс. В глаз. Аккумулятор побольше назад. На спину, блядь. Там онлайн-трансляция на Да, YouTube. кстати, да, да. Нету. Да нет, там сразу это. Чекин Форсквер. Блин, кому холодно, кому жарко. Я бы сказал, не то, что холодно, кстати, погода. Что будешь кварчать?
Ну, хоть и масленица, я что-то решил не выделываться, Олег. По-старому, семги. Эксклюзив, да? Огня не видно. А он еще не разгорелся нормально. Вот дождаться, когда дымок будет, с дымком так приятно. Кинул коноплю. И всем приятно. Где там доктор Фролов со своими чудо-смесями? А, он только говорит, он ездит. Он там не ездит. Он как-то или один где-то скрывается. Может, он примет смеси, и с ним целая компания ездит. Он думает, что это мы. Да где они вон на эту поляну ездят на нас? А, да там урожай, кстати, тоже нормально. Как говорится, Ярослав знает секреты, как говорится, секретных полян, тропинки секретных полян. В прошлом году не было особо урожая. За прошлым, да, целые поляны лежали. Едешь по щекам, они вот здесь на узких дорожках прям. Весь приезжаешь домой в этой пыльце. В 7-м году мы поехали в Поды на рыбалку. То мужики ехали, начали место искать и вот так вот возвращаться. Короче, поле, едем на машине, вот так вот в поле заезжаем, оттуда выбегают мужики, начинают разбегаться. Рассказывай. Ну, уже неинтересно. С машины пыльцу собираются со стенок. Не, они, короче, разбегаются во все стороны и бегут с этого поля. Охота на кабанов. Орел над нами прям. Офигенно. Это тушить, в смысле, костер? Чуть побольше станет. Ты просто так идешь смело. Купаться можно? Ну, в принципе, если воду вылить с этой кастрюли, можно как бы там блины на поверхности жарить. Ну ты умничай там. На поверхности изнутри пня ее надо. закоптить. Да, сейчас это, с какого-нибудь дерева наточим муку. Ну да. С коры. Эти блины, Кстати, Олег, ты нож взял? Уже в одном, они прям в предкам горле блины поперек ездили. стоят. А? Предкам на блины ездил. Ну, да и не к предкам, и жена, и все. Да, Ну я знаю. все готовят. Не, я вообще говорю. В тот раз. Когда? Ну когда палатку не приносил. А, да, родители был. Ну, я же говорю. На блины есть. Не, мне подарили пачку блинов. Нет, неделю очень я